Здравствуйте! Вы уже здесь? А я чуть не опоздала. Они уже отплывают из бухты прошлого к острову своей мечты, в свое прекрасное будущее. И мы можем за этим понаблюдать. Каждый из них находится на своем месте, и каждый знает свои обязанности. Давайте немножко подсмотрим. Свистать всех наверх! Корабль отправляется из бухты прошлого к острову своей мечты. Каждый занимает свое место согласно расписанию. Мариночка, ты не потеряла карту? А ты, волшебница, готова следить за парусами нашего вдохновения? Вы готовы? Тогда вперед! Есть, мой капитан, принцесса всегда к твоему распоряжению. Карта при мне. Я вижу там впереди рифы скептицизма. Как только мы к ним подплывем, мы тут же начнем во всем сомневаться, быть всем недовольны, захотим повернуть назад. Но этого делать нельзя. Постараемся проплыть между ними. Итак, Мари, право руля к уверенности, лево руля к необходимости. Прямо, прямо мы выходим в открытое море. Ура! Ура! Паруса надуты ветром перемен. И мы сейчас пройдем пол океана, не останавливаясь. Мари, Мари, что происходит? Паруса опадают, мы останавливаемся. Мэри, что там на карте? Где мы? Марьям, Мэри очень занята управлением корабля. Я скажу тебе, в чем дело. Это ужасно, это ужасно. Я так и знала, что это произойдет. Мы застряли в море рутины. Здесь вообще не бывает ветров перемен. Здесь всегда штиль, мертвая зона. Без паники. Пиратка Мэри всегда что-нибудь придумает. Я никогда не сдаюсь и всегда нахожу выход из ситуации. Но сейчас придется крепко задуматься, потому что выйти из штиля невозможно без ветра, а в этом месте ветров не бывает, тем более наших необходимых ветров перемен. Надо что-то делать. Пришла моя пора вам помогать. Я же творческая личность, я же волшебница. И я же всегда могу сочинить новую историю, новую сказку. Но здесь это не поможет. Надо из нашей сказки обратиться в реальность. Позвать Марину, ту, которая наружу нас. Именно она может повернуть нашу сказку в нужном направлении. Давайте ее позовем. Марина! Марина, ты слышишь нас? Марина, помоги нам, мы не хотим застрять в этом мире рутины. Это море, кажется, стоит на месте, как зеркало. Так, хозяйка, отзывайся. Хватит дурака валять, мы знаем, ты здесь. Быстренько предприми что-нибудь. Сделай что-нибудь этакое, такое, не так, как всегда, как-нибудь по-другому, по-новому, чтобы мы могли поймать ветер
наших общих перемен. Прием, прием. Агент 0200 на связи. Я наблюдаю за поведением Зубовой Марины Георгиевны, агента 000. Она идет по улице. Она идет по улице привычным маршрутом. Это хорошо, это здорово. Значит, все в порядке, все стабильно и нет никаких перемен. Нет, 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 не делай этого, не делай этого, не сворачивай с понятной дороги. Там может быть опасность. Ты потеряешь время, ты потеряешь силы, ты потеряешь энергию. Не сворачивай налево, иди прямо, не сворачивай. Ой, кто это? Кто это, враг или друг? Почему он следит за нашей Мариной? Почему он так заинтересован, чтобы она делала все как всегда? Почему? Я не понимаю, кто это такой? Как он тут оказался в нашей истории? Это ужасно. Мы его не ожидали, мы его не знаем, мы его не хотим. Да, непредвиденные обстоятельства. Откуда взялся этот агент? Он хочет нам повредить? Он хочет, чтобы наша Марина не стала более успешной, более производительной, более позитивной. И все еще более. Он не хочет, чтобы мы достигли своего будущего, острова своей мечты. Надо что-то делать, как-то с ним бороться. Но для начала надо с ним познакомиться, его изучить. Займемся этим. Ах, только не я. Он такой опасный, он такой черный, он такой непонятный. Я не подойду к нему и на шаг, и на 2, и на 3. Я вообще спрячусь за Марьям. Она творческая личность. Пусть она и придумывает, как с ним заговорить. Я удаляюсь. Ну, это я люблю знакомиться. Это так интересно, так захватывающе, узнавать новое, неожиданное. Я же творческая личность. Я всегда стремлюсь к прекрасному, к новому. И в каждом человеке вижу прекрасное. Может быть, это такой черный тюльпан с удивительным ароматом. Я сейчас с ним познакомлюсь. Эй, господин, кто вы? Как вас зовут? И как вы здесь очутились на нашем удивительном корабле? Прием. Вижу приближающийся ко мне объект в красивой шляпке с цветами. Сканирую его. Безопасен. Но, есть тонкость. Это творческая личность. Нет, опасность существует. Она может заставить Марину думать разнообразно и творчески. Надо с ней быть начеку. Но знакомиться придется. Чтобы лучше понять этого человека, я одену свои волшебные очки. Они никогда меня не подводили, и всегда я в них видела истину, хотя и волшебную. Но еще раз здравствуйте, господин. Я Марьям, волшебница и художница. Я вижу, вы интересны, вы так стильно одеты.
Мне важно знать, кто вы. Мы же на одном корабле. А вдруг вы шпион? Не господин, а госпожа. Госпожа агент 00200 по имени Мара. Я служу своей стране, своему государству. Имя моему государству Марина. Я слежу за тем, чтобы все было стабильно, все было на мази, и чтобы не было никаких перемен, чтобы не было никаких революций и никаких переворотов, и никакого движения, чтобы все всегда было одинаково нормально. На этом корабле я с миссией. Я слежу за тем, чтобы мое государство не пострадало. А вы кто такая? Я знаю, кто вы. Вы та, которая может разрушить стабильность моего государства. Вы провокатор перемен. Марьям, давай что-нибудь придумаем. Она же не даст нам доплыть до нашего любимого острова. Она не даст создать ветер перемен. Давай как-нибудь что-нибудь сделаем, чтобы она нас не замечала. Давай ее отвлечем. А в это время Марина, наша Марина, что-нибудь придумает. Мои волшебные очки прозрения подсказывают мне, что мы с ней не сможем справиться сами. Мы слишком слабы для нее. Я думаю, она может сразиться только с Мари, с нашим капитаном, и это отвлечет ее от нас. А мы в это время что-нибудь придумаем. Мы подскажем нашей Марине, как изменить настоящее в реальном мире, чтобы у нас подул ветер перемен. Ну что, агент Мара, принимаешь вызов капитана? На чем будем сражаться? На шпагах или на пистолетах? Каждый выбирает оружие по себе. Я буду стрелять из своего бластера. Итак, за мной первый выстрел. Готово? Стабильность! Рациональность! Привычка! Покой! Сейчас мое время. Я возьму очки прозрения у Марьям и увижу те самые точные уколы, которые мне надо сделать. Итак, готово? Спонтанность! Здоровый авантюризм! Развитие! Победа! Мари, посмотри! Паруса надуваются. Это задул ветер перемен. Наша Марина сделала что-то новое, необыкновенное, то, что она очень хотела сделать, но никогда не делала, и сделала совершенно по-новому. Мы победили! Мы движемся вперед! Ура! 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 Мы победили!
Я исчезаю временно, но я не сдаюсь. Мне кажется, я немного ранена. Я должна отдохнуть. Борьба с Марой забрала у меня много сил. Так трудно перебарывать эту несдвигаемость и эту глупость стабильности. Мы должны все время двигаться вперед к своей цели. Марьям, следи за парусами, а ты, Мариша, следи по карте, чтобы мы не попали в идеальный шторм, пока я сплю. Да, продолжение следует. Видите, друзья, все хорошо, что хорошо кончается. Откуда взялась этот агент Мара? Неужели она все время была у меня внутри, и я об этом не догадывалась? Конечно, была. Иначе бы откуда у меня было бы стремление к такому рационализму и к такому желанию делать все одинаково? Но я думаю, она навсегда не исчезла. Она еще появится, а может быть, ее качества и нужны нам в походе, просто мы об этом еще не догадываемся. Но в любом случае, сегодня все кончилось хорошо. До новой встречи, до продолжения. А с вами была Марина, педагог-психолог и художник, и современная волшебница воображения. Пока-пока.